Витаю вас, друзья, витаю, что украинцы, сегодня 31 серпня, остальный месяц лета. завтра начнется уже осень, большой вересня. Вот. и я хочу сказать еще, что Российская Федерация продолжает атаковать наше место, место, место Славянск эти похитки сбрасывают на наше место авиационные бомбы, руновят наше место, стараясь лица земли, убивают наших детей, убивают наши из значит все живы и не живы. Мы не на вас и слава Украине. Мы обовязково переможем. Правда за нами.